Доброго времени суток! Я приветствую вас на моем канале. Сегодня я хочу вам рассказать, как я избавилась от сильнейшего кашля, что у меня уже ребра болели, я уже вообще и кашлять не могла, и вообще вся слабая стала. Сейчас я вам расскажу, как я от этого избавилась. Простудными заболеваниями, чтобы там воспаление легких, бронхов, я с детства не имела. Нас мама всегда закаляла. Только принесет ребенка с роддома, она всегда каждый день выходила на улицу на 20 минут, чтобы ребенок подышал свежим воздухом. И так мы были закаленные. Мы никогда в детстве не знали, что такое воспаление легких. И я тоже никогда так сильно не кашляла. Это было уже больше 10 лет назад. Мы хотели на каникулах ехать на Украину, и вот ко мне привязался такой кашель. И похоже, что это был вирусный кашель, что это был какой-то вирус. Вирус, который поражал дыхательные пути, легкие. И я уже так изнемогла, что уже не знала, что делать. И позвонила я в церковь нашу, сказала пресвитеру: помолитесь за меня, мне очень плохо. И звонит мне одна сестра из нашей церкви и говорит: я слышала, что ты сильно болеешь, у тебя кашель. Да, говорю, так и есть. Она говорит: я тебе советую, возьми имбирь, пошли детей в магазин, пусть тебе купят, и возьмешь этот имбирь. Вот я вам сейчас покажу, как он выглядит. Это вот такие корни, очень интересные, с такой формой. Они очень различные бывают, очень интересные. Вот такие. Даже в магазине уже бывают и росточки появляются. Вот я послала детей, они принесли мне такие корешки имбиря. И она мне говорит такой рецепт. Возьмешь имбирь, натрешь его на терке, возьми марлечку, отожми столовую ложку сока. И прежде чем ее принять, ты приготовь кусочек хлеба с маслом. И эту ложку сока ты принимаешь, не запивая ничем, ни водой, ничем не запиваешь. Ты просто заедаешь этим кусочком хлеба с маслом. И посмотришь, у тебя сразу исчезнет температура. Это, говорит, натуральный антибиотик. Вообще, говорит, имбирь очень много делает и для костей, и для суставов. И она говорит: ты попробуй, и тебе поможет. Ну хорошо, я так сделала, и только первый раз приняла, и я почувствовала, что мне стало легче. Температура действительно ушла, и я чувствовала облегчение. Но каждый раз ходить, тереть этот имбирь и выжимать, у меня даже в руках даже силы столько не было. Я уже настолько ослабла, что решила: сейчас я весь перетру. Взяла, перетерла, в баночку сыпала все, залила водкою. Она ночь постояла. Я часть водки отлила от этого баночки с имбирем. Добавила туда кипяченой воды холодной. Добавила еще немножко меда. Думаю, ну, чтобы не так она сильно, вкус-то у имбиря очень крепкий, намного сильнее, чем у лимона. И я сделала себе вот такую настоечку, налила ее себе в бутылочку. И как только кашель подступал, я сразу брала глоточек. И так весь день. Только хочу кашлять, я сразу глоточек беру из моей бутылочки. И что вы думаете? Через 3 дня я была совершенно здорова. И мы с детьми поехали машиною на Украину. Потом я очень много читала про имбирь, просто интересовалась в информации. И нашла, что было такое исследование в Китае. Одна деревня имела такие заболевания суставов, а рядом деревня, в ней не было этого заболевания. Стали исследовать. Вода у них была одинаковая.
Значит, что-то было в пище. И когда они стали исследовать, чем питаются эти две деревни, то оказалось, что одна деревня была немножко, люди были бедные, они в пищу добавляли имбирь. А другая деревня были побогаче, они всякие специи брали, в свою пищу добавляли. И вот эти, что имбирем пользовались, у них не было заболеваний суставов. И я стала имбирь всегда покупаю, чтобы зимой у меня такие корешки дома были. И понемногу добавляю их в пищу, когда готовлю. Оно полезно, и оно, сама знаю, что при сильном-сильном кашле, когда у вас уже ребра болят и сил больше нету, оно помогает. Оно, оказывается, убивает вирусы, которые вызывают этот кашель. Всего вам доброго, желаю вам не болеть. Теперь вы знаете еще один рецепт, который помогает. Всего вам доброго. Пока-пока.